Здравствуйте! Рады видеть вас на нашем канале. Сегодня я нахожусь в городе Новосибирске в одном из розничных магазинов сети Farnax, который находится в торгово-выставочном комплексе «Большая Медведица», секция номер 27. И сегодня мы с вами попробуем узнать, как легко превратить любую гостиную, будь то загородного дома или даже квартиры, в самое уютное место на Новый год. Пойдемте узнаем, что же у нас есть для этого. Елена, я рад, что я вновь приехал к вам в салон. Почему я называю его салоном? Потому что каждый раз, когда я сюда прихожу, здесь первое, что бросается в глаза, это такая атмосфера уюта, созданная вами, вашими сотрудниками. Конечно, мне не хватает здесь, наверное, только какого-то мягкого кресла, небольшого столика и бокала красного вина. Расскажите, как вам удается добиться вот такого уюта? Может быть, вы поделитесь своим опытом с теми людьми, которые на предстоящих новогодних праздниках будут отдыхать за городом, либо же останутся у себя дома в квартире и хотят вот сделать какой-то уютный уголок, в котором они будут отдыхать. Камины – это сейчас современный модный тренд, который многие используют. И камин покупают независимо. Новый год, 8 марта, лето. Камин хочется всегда. Мы сейчас говорим об электрических каминах, потому что к ним и их выбирают именно те люди, которые не могут себе позволить по разным причинам поставить дровяной камин. А уюта, как ты правильно заметил, хочется очень многим. Камин – это сердце дома. И если он правильно подобран, ты заходишь в комнату, где стоит камин, и все. И остальная мебель меркнет, потому что ты обращаешь на это внимание только на этот камин. Вот как раз вопрос дизайна. Первое, что мне бросилось в глаза, когда я зашел сегодня в салон, это то, что на входе стоят камины, которые, скорее имеют такой классический вид. Но сейчас интерьеры домов, квартир самые разные. Есть ли возможность, например, что-то подобрать человеку, если у него такой, более современный дизайн? Вообще возможности самые разные, начиная от того, как говорится, есть понятие классика. Это камины, которые имитируют полностью дровяной камин, полностью его, его обрамление. Есть камины, которые стилизованы под мебель, это из МДФ камины. Дальше пошла тема современности. Это бывает обрамление в минимализме, то есть лаконичные строгие формы. Вы выбираете очаг и к нему подбираем портал. Камин подбирается именно под интерьер комнаты. Вот я всегда, когда общаюсь с клиентами, спрашиваю, где будет стоять камин, сколько вы готовы отдать ему места. Интерьер комнаты, где будет стоять камин, и играет, наверное, первостепенное место. Я правильно понимаю, что для, так скажем, более качественного, наверное, более, если можно так сказать, правильного встраивания камина в интерьер дома, в интерьер квартиры, лучше всего работать с заказчиком, с человеком, который приобретает этот камин, электрокамин, вместе с дизайнером, который проектирует интерьер комнаты? Сначала прорисовывает дизайнер, а потом уже приходит сюда вместе с клиентами, потому что дизайнер предлагает свою идею, но жить с камином хозяевам. Друзья, при выборе камина лучше, конечно, в первую очередь ознакомиться с каталогами онлайн, но затем обязательно перед совершением покупки прийти в салон, понять, насколько он вам подходит, как по размеру, так и по внешнему виду, и насколько вы готовы сдружиться с этим камином, который будет у вас установлен не один, наверное, даже, может быть, десяток лет. Сейчас есть такие возможности, что мы можем для клиента менять цвет камина, менять рисунок, менять размер. То есть идеально, чтобы он встал и чтобы человек получил удовольствие от того, как это выглядит. При выборе электрокамина наверняка многие обращают внимание на реалистичность пламени и вообще, чтобы очаг максимально был приближен по внешнему виду к топке
обычного дровяного камина. С помощью чего производители электрокаминов добиваются такого сходства с натуральным пламенем? Виды очагов, собственно, абсолютно разные, начиная старые ламповые очаги, сейчас пошли светодиодные. Третьи, которые пошли после них, это так называемый 3D-эффект, это пар подсвеченный, это который создает именно наиболее реалистичную картинку. Это тлеющие дрова и как будто идет дымок. Очень сильно похоже на настоящий костер. А дальше еще пошли современные тенденции камины, которые встраиваются в какую-то стену, в гипсокартон, но иногда и в порталы. Вроде бы и огонь, который пробивается сквозь кристаллы. Как же быть с треском дров? Он есть в очень многих моделях, но он реализован настолько, на мой взгляд, неинтересно технически, что это очень далеко напоминает потрескивание. А хорошее потрескивание реализовано в моделях, которые стоят больше 100 тысяч. Два очага, которые находятся за нами, у них у одного зеленая подсветка, у другого синяя подсветка. Я так понимаю, есть возможность ее изменять по своему усмотрению. Да, и по настроению, и по усмотрению. Да. То есть это такой некий элемент, получается, уже цветотерапии. А вообще можно включить карусель, когда цвета просто будут сменять один другой. Ну, кстати, карусель, наверное, будет неплохо смотреться как раз на новогодних каникулах. Иногда бывает так, что требуется дополнительно обогреть помещение. Какую максимальную площадь можно отапливать с помощью этого очага? Ведь у него наверняка есть функция обогрева. Функция обогрева есть практически во всех моделях. Его можно включать на обогрев, работает как тепловентилятор, но он не заменит, например, масляный радиатор. Елена, насколько просто установить электрокамин дома, насколько просто его подключить к электрической сети и удобно ли им управлять? Установить элементарно. Вы отдайте ему место, которое вы готовы ему отдать. Принесите, поставьте его к стеночке или в угол, поскольку есть и угловые камины. И все. У них пульт управления существует, достаточно легкий, миниатюрный. На электрокаминах существует дополнительное управление на лицевой стороне. Елена, я знаю, что вы очень давно работаете и в нашей компании, и, в принципе, давно занимаетесь, так скажем, каминами, да, консультациями, подбором, помощью в дизайне помещений. Скажите, есть ли от клиентов обратная связь? Делится ли кто-нибудь тем, как вписался, не вписался камин? Может быть, есть особо восторженные отклики? Проходя мимо нашего салона, если видят клиенты, что наши клиенты, которые у нас купили, заходят, здороваются и говорят спасибо, как здорово, правильно посоветовали. Привозят соседей, родственников. Это тоже очень здорово. Это значит, ты не зря поработал и помог человеку воплотить его мечту. Ну что ж, Елена, успехов. Большое вам спасибо за такую подробную экскурсию по уюту для дома. Всех зрителей нашего канала я приглашаю зайти в один из магазинов сети Farnax, где вы можете воочию убедиться в огромном выборе электрокаминов, можете получить качественную подобную консультацию и выбрать тот камин, тот очаг, который окажется вам по душе. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, задавайте вопросы к этому видео. Ну, а я с вами прощаюсь. Пока!